Друзья, всем привет! Добро пожаловать в новое видео. Сегодня хочу поговорить с вами про софт, про то, как софт покоряет мир и про 6 самых больших софтверных компаний, которые не владеют ничем, не производят никакой продукции, но при этом являются самыми большими игроками рынка в своей нише. В одном из предыдущих видео я уже рассказывал вам про то, что сегодня очень важен не продукт, а экосистема, сегодня очень важны платформы, сегодня капитализация происходит через диджитал, через те инновации, которые вы создаете и какими инновациями вы владеете или технологиями, которыми вы владеете. И сегодня я хочу поговорить про вот 6 компаний, которые как раз-таки являются характерными примерами того, как можно быть большим и успешным бизнесом с очень большой капитализацией, при этом не имея ни одного продукта в той индустрии, в которой вы работаете. Ну, начну я, например, с компании Netflix. Капитализация Netflix сегодня составляет 57 миллиардов долларов. При этом у компании нету своих каких-то телекоммуникационных станций, у нее нету вообще никаких договоренностей там с правительством, чтобы проводить телевидение в города, как это было раньше, да, то есть каждый дом подключался к телевизионной антенне и через нее там получались, то есть нету никаких физических эссетов у этой компании, для того, чтобы быть самым большим телевизионным провайдером по всему миру. То есть сегодня просто миллиарды человек смотрят. Я, кстати, делал, по-моему, видео, где я говорил то, что в 1 минуту почти 1 миллион человек в минуту смотрит в онлайне, находится на Netflix. Сегодня просто миллионы и миллиарды человек смотрят Netflix как ежедневное телевидение, там есть шоу, там есть сериалы, там есть абсолютно все. И по большому счету это становится, как и YouTube, заменой телевидению. Но Netflix все-таки первый, и поскольку сегодня я говорю именно про лидеров рынка в каждой из индустрий, то тут я отмечу именно Netflix. Дальше, Uber. Uber это самая большая такси-компания в мире. У нее капитализация порядка 68 миллиардов долларов. И у них нет ни одного собственного такси. То есть самая большая таксокомпания в мире не обладает никаким такси вообще. Только сервис, только приложение, только удобство для пользователя. Большие массивы данных, информация о каждой поездке – это то, чем обладает Uber, и не имеет ни одного физического эссета в своей индустрии. Дальше у нас идет Instagram, например. Капитализация Инстаграма 35 миллиардов долларов. Считается самая большая фотокомпания, которая не производит фотооборудование, которая не продает никаких фотокамер, видеокамер, но является самой большой фотоплатформой и фотоплатформой во всем мире. То есть лидер в этой индустрии не имеет вообще никакого производства с точки зрения оборудования для производства этих фотографий. Следующим у нас идет Airbnb, это 31 миллиард долларов, самый большой провайдер недвижимости именно для, как сказать, для аренды, да, то есть квартиры, дома, там какие-то, мы не берем там отели, именно вот такого жилья. Самый большой провайдер жилья, 31 миллиард долларов капитализация, не имеет своей собственности вообще real estate, вообще никакого. Все только через софт. Facebook 350 миллиардов долларов капитализации, самый большой новостной ресурс, который не имеет вообще, не создает никакого контента, не имеет собственных репортеров. Все только благодаря тому, что большинство компаний, большинство людей, они все постят туда свой контент, новостные ленты создают группы комьюнити, и через которые люди получают все новости. Сам Facebook, кроме софта, не производит вообще ничего. Alibaba.
240 миллиардов долларов капитализация, самый большой ритейлер в мире. Самый большой ритейлер в мире. Не имеет ничего в своем производстве, не производит ни одного товара, не держит вообще никакого стока у себя. То есть все продажи идут напрямую от производителя к клиенту. То есть они даже не делают fulfillment. Собственно, никакой инвентаризации, никаких складов, никаких запасов, вообще ничего. К чему это я, ребят? Я к тому, что я до сих пор встречаюсь с разными компаниями, которые все еще идут по старому пути. И когда они, допустим, то есть когда я их там консультирую, они говорят о том, что ну вот же у нас тут выстроена какая-то цепочка продаж, у нас тут выстроена, у нас договоренности с этими магазинами есть, мы вот такие прям классные. Проблема во всем этом заключается в том, что сегодня middleman, есть такое понятие middleman, это посредник, пока еще в большинстве стран и в большинстве индустрий являются магазины, то есть какие-то физические площадки и платформы. Но дело в том, что в очень близком будущем, да и уже в настоящем, в большинстве индустрий, вот эту функцию middleman занимает интернет. То есть, как бы мы того ни хотели, сегодня есть прямые продажи от производителей к клиенту именно благодаря интернету, благодаря платформам, благодаря собственным веб-сайтам, благодаря тому, что люди сегодня хотят иметь какой-то connection с брендом, с производителем. Бренд также хочет иметь connection со своими клиентами. И все уходит именно вот в эту персонализацию, в продажу сервисов, в коммуникацию с клиентом. Это сегодня гораздо важнее, нежели какие-то ваши физические возможности или физические эссеты, которыми вы владеете. Примеров много. Apple, даже те магазины, которые Apple делает, он создает их больше для экспириенса, чтобы люди могли там с продуктом поработать, для того, чтобы проводить. Сегодня вообще магазины Apple это такие площадки для воркшопов, чтобы показать людям, как благодаря своим продуктам Apple, люди могут реализовывать свои какие-то таланты или какие-то способности. То есть, если вы сегодня зайдете, по крайней мере, в Европе или в Америке, в большинство магазинов Apple, вы заметите то, что они переоборудованы в такие презентационные площадки, где сегодня уже показывают, как там работать на iPad с GarageBand, как работать с камерой на iPhone, как снимать такие-то видео, как их обрабатывать, потому что вот эта привязка очень важна, то есть они целятся на потребности клиентов и пытаются их раскрывать через свои магазины. Например, компания Tesla, в отличие от всех остальных автомобильных производителей, она не имеет в своем ассортименте, в своем портфолио дилерских магазинов. То есть у Tesla, у них нету дилерских центров. Вы заказываете машину онлайн, она либо к вам доставляется, либо вы ее просто забираете с определенной пикап-поинт, куда вам ее привезут. Никто уже с точки зрения потому что не нужно. Зачем содержать дилерский центр, зачем платить ему какие-то фи и роялти, когда ты можешь напрямую продавать свой продукт через интернет, ты можешь напрямую создать какой-то connection со своим клиентом. Это просто не нужно. Соответственно, примером тому и служат вот эти платформы, вот эти компании. И, конечно, в каждой индустрии есть очень много компаний, которые позволяют сегодня через мобильное приложение взаимодействовать со своим клиентом, которые позволяют вам покупать продукты, которые позволяют вам получать медицинскую помощь. По крайней мере, консультацию. Помощь-то, понятно, вам нужно в больницу попасть. Какую-то консультацию, которая позволяет вам сегодня заниматься спортом физически в любом месте, не имея вообще никакой необходимости использовать даже какие-то тренажеры. То есть прямой показатель того, что продукт сегодня не такая большая, если мы говорим про физический продукт, это сегодня уже не такая большая ценность, как продукт диджитал, виртуальный, потому что
это то, что можно скейлить, то, что можно глобализировать, то, что можно распространять диспропорционально, очень быстро, независимо от количества пользователей. Так что, если вы еще используете старые процессы вашей компании, если вы еще только смотрите в сторону диджитализации, обязательно диджитализируйтесь, смотрите, как сегодняшний ваш продукт можно перевести в сферу именно привязки и работы с клиентом напрямую, потому что вам обязательно нужно создавать вот эту экосистему и развивать диджитал составляющую вашего бренда, потому что иначе просто будет очень сложно. Не забывайте пользоваться платформами, которых сегодня очень много, и медийными платформами, это соцсети, и техническими платформами, это всякие e-commerce решения, потому что они позволят вам очень быстро ускориться. Надеюсь, это было полезно. Если да, отправьте это тем знакомым, друзьям, партнерам, коллегам, которые, возможно, нуждаются в данной информации. Буду очень благодарен. Также не забывайте написать свой комментарий, если есть какие-то вопросы или предложения. Ставьте лайк, нажимайте на колокольчик. И я буду рад вас видеть в следующем видео. Пока!